это импровизировано. Ух ты. Прости, что недооценил твой план, шкипер. Ничего, Ковальский, но больше во мне не сомневайся. Ну и что тут происходит? Спокойствие, пингвины. Теперь вы под защитой северного ветра. Прошу на борт. О, мой Всевышний! Ой, какие миленькие! Ой, такие миленькие! И вы пушистые! Хватит обниматься! Отвали! Вот все вижу, целый вот так сидят. Капрал! Капрал! Проложить курс в штаб-квартиру. Ева, сообщим, что мы привезем свидетелей. Рабр, хрумку мне. Мы никуда с вами не полетим. Мы даже не знаем, что вы за птица. Северный ветер – это элитная секретная межвидовая... Северный ветер – это элитная секретная межвидовая тактическая группа, созданная для помощи... Для помощи животным, которые не могут помочь себе сами. Таким, как пингвины. Вот как. А ты кто? Мое имя секрет. Секрет? Оно что, голландское? А говоришь вроде без акцента. Не понял. Иностранец, точно. Нет, меня зовут не Секрет, мое имя Секрет, потому что я командир этого ударного отряда. Тюленя зовут Порох, он подрывник и спец по оружию. Медведя Капрал, это наш силач. А сова Ева разведчик и аналитик. Ну что ж, агент Секрет, между прочим, наш отряд тоже элитный. Программа самоуничтожения будет включена. На кнопках стоит делать надписи. 2, 1. Шкипер, я командир этого отряда. Слева стоит Ковальский, мозговой центр нашей команды. Скажи что-нибудь умное, Ковальский. Видали? Он мыслит на совсем другом уровне. А Рико — спец по разрушению. Он кромсает это кресло ради самого разрушения. Поддерживает форму. Ну и еще прапор. Он у нас, секретарь, дефис, талисман. Беленький. И пушистый. Ой, извини. А как ваши желудки перенесут?